Добрый день, мои зрители! На сегодняшний день провела такое наблюдение. Погода изменилась, воздух стал более холодным, и большее количество людей страдает от кашля. Что я могу вам предложить? Сейчас многие производители предлагают продукцию из натуральных компонентов, которые более эффективны. Одна из них – кавказская растирка на основе медвежьего жира. Изготавливается по рецептам народной медицины. Медвежий жир издревле ценился за противовоспалительные и обеззараживающие свойства. Экстракты чабреца, зверобоя и эфирное масло сосны содержат летучие соединения, которые вместе с воздухом, попадая в дыхательные пути, могут способствовать устранению воспаления и уничтожению вредных бактерий и вирусов, стимулируют мягкое отхаркивание, облегчают дыхание. Для эффективного результата я лично заговариваю эту мазь от кашля. Для облегчения дыхания необходимо растереть до приятной теплоты грудь, спину, в области бронхов, ступни, укутать растертое масло шерстяной или хлопковой тканью. Такую процедуру лучше проводить на ночь. Эта мазь подходит для любого возраста. Противопоказания – индивидуальная непереносимость компонентов. Заговоренную мазь можно заказать по телефону, указанное на экране. Всем желаю здоровья, не кашлять. До встречи!